Первый раз. Колесики. Здесь спрятаны колесики. Первый раз садим в машинку, а ребенок подумал на наклейке, что это колесики. Не крутится, да, Марик? Парень поехал. Уже как дед Ары катается на машине, да? Марик, ты к деду едешь в Раквере? Все, дед, жди нас, мы скоро приедем. Даже здесь руль крутится, все равно колесико нашел. Он просто уже туда не влазит, ужас. Крути. Крутит? Да. Чудо.